Смешайте 1 кг меда и 10 нарезанных листьев алоэ. Прогрейте смесь на огне в течение 3 минут. 1 столовую ложку березовых почек и 2 столовые ложки липового цвета залейте пол-литрами кипятка. Укутайте и дайте смеси настояться в течение 20 минут. Процедите и смешайте с медом и алоэ. Добавьте 1 столовую ложку оливкового масла и все как следует перемешайте. Принимайте по 1 столовой ложке смеси 4 раза в день, пока она не закончится, независимо от приема пищи.